Никогда не делайте вот такое примыкание тумбы под раковиной к стеклу, ведь вы никогда не сможете помыть вот этот вот торец этой тумбы, если стекло никаким образом невозможно отодвинуть, да, если это стационарная какая-то конструкция, и вода всегда будет попадать вот в эту щель между тумбой и самим стеклом. Там начнут заводиться какие-то всякие микроорганизмы, которые будут жить своей жизнью, и вы все это будете со стороны душа прекрасно видеть, ведь вы не сможете никогда в жизни там это все убрать. Поэтому никогда так не делайте.